Все, отлично. Мы с Ярославом на «ты», потому что мы очень часто переписываемся в личных сообщениях, так что уж не обессудьте, никакого понебратства здесь нет, наш большой дорогой друг. Ярослав, я хочу перейти к тому посту, который был у тебя. Это вот по поводу того, что украинцы не хотят воевать. Хороший был анализ, я просто покажу картинку, а Ярослав нам сейчас объяснит, что он писал. Да, да, Ярослав, прошу, ты красочнее расскажешь, я просто картинку покажу. Да, спасибо, ребят. Ну, Марат, сразу оговорюсь, картинка не моя. Вот, я, ну, действительно анализ проводил, но с точки зрения, с одной стороны, как юриста, с другой стороны, как бывшего сотрудника правоохранительных органов, который сталкивался со статистикой. Ну, тут, в принципе, очень мелкий шрифт. Попробую озвучить пару цифр. Для кого-то они покажутся абстрактными, но я объясню, что эти цифры означают. Так вот, по данным Генеральной прокуратуры Украины, по официальным данным, в Украине в 2022, то есть в прошлом году, было зарегистрировано порядка 15 тысяч уголовных производств в отношении лиц, которые уклонились от военной службы, либо совершили иные преступления, связанные с порядком несения военной службы. Кому-то может показаться там много, кому-то мало, но если мы сравним эту цифру с аналогичным периодом, то есть за 2021 год, эта цифра больше в 4,5 раза. То есть уклонистов и дезертиров, а также тех, которые совершили акты неповиновения, больше в 4,5 раза, еще раз подчеркиваю. Ну, если сравнивать с довоенными временами, то эта цифра больше в 37 раз. То есть, я думаю, всем станет понятно, что украинцы воевать не хотят. Все. Опять-таки, нужно осознавать одну вещь, что все равно эта цифра, 14 910 уголовных производств, это официальная цифра, и она не отражает реальности. На самом деле эта цифра на порядок выше. То есть это то, что Украина посчитала, то есть Генеральная прокуратура Украины посчитала допустимым запустить в публичную плоскость. И теперь мы с вами можем понять, какие масштабы уклонистов в Украине. Можно назвать различные причины, что обусловливает такую ситуацию. Возможно, до кого-то или до многих украинцев все-таки доходит, что это не война между Украиной и Россией, а на самом деле это конфликт между НАТО и русским миром. А украинцы в этом конфликте, они играют роль пешки, то есть роль пушечного мяса. И уже мало кто хочет участвовать в этих, скажем так, манипуляциях. С одной стороны. С другой стороны, надо тоже понимать, за этот весь период конфликта многих так называемых сведомых уже денацифицировали. Очень многих. И поэтому сейчас хватают с улиц тех, которые абсолютно не хотят участвовать в вооруженном конфликте. Их бывает обучают, бывает не обучают, вручают в руки оружие и отправляют на передовую. И там, естественно, боевой дух, скажем так, находится не на самом высоком уровне. Конечно же, это не повсеместно, но в большинстве случаев такие ситуации происходят, и они происходят все чаще и чаще. В принципе, какой был сделан вывод украинскими властями, или как мы называем по-честному, киевским неонацистским режимом. Они решили взять в руки кнут и забрать пряник. И именно поэтому в декабре был принят закон, который усиливает ответственность за совершение преступления против порядка несения военной службы, и вносятся изменения в ряд других законодательных актов Украины, которые касаются военнослужащих. Теперь, во-первых, усиливается размер того наказания, которое может быть назначено уклонистам и тем, кто совершает акты неповиновения. Ну, к примеру, то есть до 27 января текущего года за неповиновение, которое совершено в условиях вооруженного конфликта, могли назначить лицу наказание в виде лишения свободы на срок от 3 до 7 лет. Теперь наказание от 5 до 8 лет. Все очень просто. Но на самом деле там есть еще некоторые моменты, такие очень острые,
и очень негативные именно для украинских военнослужащих. Именно поэтому этот законопроект вызвал достаточно широкий резонанс в украинских пабликах. Во-первых, этим законопроектом запрещается судам применять такие нормы украинского законодательства, которые позволяют назначать осужденным наказание ниже нижнего предела, то есть такие смягчающие применять положения Уголовного кодекса Украины. А также запрещается теперь судам применять наказание с испытанием. То есть, допустим, назначили наказание 5 лет лишения свободы и испытательный срок 2 года. Если в течение 2 лет данное лицо не совершает нового преступления, то он эти 5 лет лишения свободы не отбывает. Так вот, теперь эти смягчающие нормы, они не применяются. Все украинские военнослужащие это понимают, они это видят, и, ну, скажем так, наверное, боевой дух от этого у них вряд ли поднимется. И, скорее всего, они сами наступают на грабли, усиливая, скажем так, уголовное законодательство в этой части. Они таким образом противопоставляют себя своим же, как они любят их называть, захисники. Ну, в принципе, может быть, многие слышали об усилении именно уголовного законодательства в этой части, но мало кто обратил внимание на одну очень маленькую, такую незначительную деталь. Дело Но в том, есть что этим нюанс, да. же законом, который Зеленский подписал в январе, 25 января он подписал, 27 января вступил в силу. Так вот, этим же законом вносятся изменения, вернее, не изменения, а дополнения в Кодекс законов о труде Украины. И такая маленькая приписочка о том, что лица, которые признаны виновными в совершении преступлений против порядка несения военной службы, ну, это имеется в виду дезертиры, уклонисты и те, кто совершает акты неповиновения, эти лица лишаются всех социальных гарантий, и они лишаются всех льгот, которые предусмотрены законодательством Украины для военнослужащих. То есть, начиная от бесплатного проезда в транспорте, заканчивая вопросами, связанными с неочередным получением там, квартир, выплаты какие-то денежные и так далее, и так далее, и так далее. И кроме того, они лишаются права, чтобы за ними сохранялось рабочее место. Если они были мобилизованы, они были трудоустроены. То есть украинских военнослужащих, этих воинов света, их кинули, понимаете? Полностью, по всем фронтам. Если неповиновение, иди в тюрьму, никаких вариантов назначения наказания не связано с лишением свободы, лишается всех льгот, всех социальных гарантий и так далее, и так далее. Ну, это их право. В принципе, они играют... Такая законодательная инициатива, она играет на руку нам. Это мое мнение. Но очевидно, что других вариантов, как побороться и предотвратить варианты неповиновений и дезертирства у украинских властей уже просто не осталось. Ну, это мое мнение, Знаешь, я мои выводы. украду здесь фразу И, у Армена Сумбатыча. Обжигающая правда для хуторян. Вот то, что ты сейчас говорил. Вообще одно слово приписка, когда это все в контексте Украины, особенно Зеленского, сразу, знаешь, уже многосмысленное. Хотя нет, один смысл этим припискам. Ну, а по поводу льгот, это действительно, ну, уже даже смешно. Ты понимаешь, какие льготы у тех, которым простреливают ноги, засовывают в автобус, как мы это видим и в Харькове, и в Одессе, и увозят насильно на фронт. Ну, вот здесь просто в очередной раз украинцам, которые еще не попали под вот эту могилизацию, надо просто обратить внимание: ребята, очнитесь, как вы там? А шо, как говорится, с лицом, когда вы слушали одно, а в итоге потом другое.